Тем временем у следователей, которые ведут дела Виктора Храпунова и Мухтара Аблязова, могут появиться зацепки. Экс-партнер Дональда Трампа Феликс Саттер согласился помочь в международном расследовании. Об этом сообщает Financial Times. В прошлом году этот человек помогал Трампу в организации многомиллионных сделок с недвижимостью с российскими и казахстанскими партнерами. По данным издания, Саттер помог семье Виктора Храпунова инвестировать миллионы долларов в недвижимость США через различные компании. В числе покупок были апартаменты в Трамп-Сохо. Отмечается, что по заявлениям казахстанских властей, благодаря схемам Храпуновых отмывались и средства Мухтара Аблязова. Теперь Саттер согласился помочь расследованию. В нем принимут участие адвокаты и частные следователи, которые работают на 3 континентах. Аблязов и Храпунов являются главными целями расследования.